Иисус, шерстью, как кора у дуба, гладишь соблазнительно и нежно, как природы прелесть, ты мне люба, улыбаюсь странно, безнадежно. Пусть расскажет кисонька Мурлыка о твоей любви простой, космической. Ты люби свободно, страстно, дико, древнюю любовью языческой. Обхитри меня, любовь, обманывай, словно киса любая, пушистая, за проделки вешние и странные. Все прощу, волшебно, лучистая, шейку нежную осыплю поцелуями, окунусь в глаза, как в бездну синюю, и любовь живительными струями потечет, назвав тебя богинею. Благодарю вас за внимание к моему творчеству. Поэтический сборник «Стихи о любви. Иерусалим. 2008 год». Киса.